угощайтесь. Да все отошли, бери. Смотри, Антоха прячет. Так как в американских фильмах, знаешь, стол бросаешь и за ним. Я думал, но потом решил, что за Антохой проще спрятаться. А туда, короче, вглубь, у костер. Ну ты, блин, да, Андрюха, вообще промазал. Нихера, видел, улетел куда? Воу-воу-воу-воу-воу! Жли еще. Да ладно уж. Все, теперь вроде все в костер попали. Один сначала один, бам. По-моему, 4. 2. 3. И там по краям еще 2 лежат, поэтому я боюсь к нему подходить.